Здесь я вешаю ловушку на будущий сезон 2023 года. В городе нашел ель. Ель находится в парке. По темному приходил, подготавливал дерево, спиливал сучки, очищал. Находил место на стволе для установки ловушки на пчел. Установил тихо, скрытно. В парке постоянно ходят люди. Городские парки – это такие места, где может зарождаться жизнь человеческая, ну и где могут ее и отнимать. Западная Сибирь, Тюменская область, огромные площади, поля, сельское хозяйство. Сравниваю с Подмосковьем. Смотри, это шмель. Thank you.
на клёне оставлял ловушку в зиму. Приехал найти ее, проверить, жива, не жива. Вот так вот устанавливал ее. Где-то здесь. Вот так забирался. И вот она лежит. Лежит, родимая. Вот так вот. Ну, кому-то, наверное, было интересно. Так, а где же крыша? Крышу не найти. Ну, хоть так. В прошлом году я здесь устанавливал ловушки в конце лета с расчетом приехать на следующий сезон и проверить эти ловушки, посмотреть результат, зашли ли пчелы, может быть, кто другой зашел. Ловушки должны были провисеть зиму, но, к сожалению, две ловушки сорваны. Одну ловушку я вообще не нашел, не вспомнил место, где устанавливал. Четвертая ловушка – это раёвня. В эту ловушку зашли шершни. Нашел здесь дупло в березе, поехал проверять, возможно, труха в дупле осыпалась, закрыла одно из отверстий. В этом сезоне никто, к сожалению, не поселился. Познакомился с Рейловым на даче. Человек ловил пчелу для себя в лечебных целях. Ему нужен был подмор. Рассказал, где устанавливал, как устанавливал. За сезон ловил до 6 раев. Рассказывал, что были и поройки, были и сильные. Примерно сориентировал, в каких местах устанавливал ловушки, на каких деревьях.
В этих местах ель редкое дерево, его только высаживают культурным образом. Нашел такое место, парк, одну ловушку установил более-менее незаметно от людского взора, а вторая ловушка под вопросом установлена, она была прямо под тропинками. Приеду на следующий сезон, посмотрю. Установил в этом сезоне здесь только две ловушки. Будем надеяться, что что-то довисит до следующего сезона нетронутым. Купил здесь мед в очередной раз. В этом сезоне он темный. Привез с собой мед из Подмосковья, с раев. Сравнить, какого цвета подмосковный мед, какого цвета местный мед. Местный черный мед.